Я услышал стук в пустой школе ночью. Свет в коридорах был включен. Доски исписаны именами. Все перечеркнуты мелом. Кроме одного. Моего. За дверью класса послышался шепот. Детские голоса считали до 10. Я понял. На 10. Дверь откроется. Счет закончился. Но дверь осталась закрытой. Потому что голос сказал: «Теперь считай ты».